Здравствуйте, дорогие друзья! В этом видео я расскажу, как можно вырастить большое количество рассады огурцов, не имея большого пространства в тепличке. Мы обычно проводим выращивание рассады огурцов, сеем в небольшую кассету, затем подращиваем всходы и пересаживаем в рассадный стакан. По мере подрастания рассады в рассадных стаканах проводим раздвижение этих стаканчиков. И на выходе у нас получается вполне развитая рассада огурцов, готовая к высадке в почву. Но этот способ, несмотря на все свои плюсы, имеет некоторые минусы. А именно, для того, чтобы чем-то наполнить рассадные стаканы, необходимо приготовить большое количество почвы. А это время, это покупка компонентов, из чего мы будем составлять почву. Затем трудозатраты по наполнению этих горшочков, раздвиганию и так далее. И время, необходимое для выращивания этой рассады, занимает порядка 25-30 дней. Сегодня же способ, который можно применять, если вам необходимо засадить массово большое количество площади, большую площадь. Итак, друзья, речь пойдет о выращивании рассады огурца от посева до высадки в грунт в рассадной кассете. Этот способ используют многие наши знакомые, ну и мы использовали это, выращиваем рассаду для своих родственников. В своем рассадничке есть у нас некоторая площадь свободная, и вот мы в кассеты провели посев 20 дней назад. Вот так она выглядит на данный момент. Видите, она не потянулась за 20 дней. Почему? Потому что мы ее сняли со стеллажа и выставили, кассеты поставили на землю, на почву. Таким образом мы добились нескольких целей. Мы, во-первых, вывели растение из состояния изнеженности в состояние закаленности. То есть, находясь на полу, на почве, корешок уже находился приблизительно в таких условиях, которые будут после того, как высадим эту рассаду в почву. То есть охладили. На протяжении 10 дней процессы охлаждения закаляли эту рассаду. И, конечно же, мы понижением температуры предотвратили вытягивание рассады в кассете. Мы не имеем возможности провести здесь расстановку. Растения достаточно плотно друг от друга, понятное дело. И обычно, если не провести понижение температуры в этот период, то рассада сильно вытягивается. Видел такие процессы, доводилось видеть, друзья. Но все-таки лучше, когда рассада будет компактной и вот такой вот приземистой. Кстати, кассета у нас 56 ячеек. Приблизительный объем ячейки около 100 мл. Точно не скажу, потому что не мерил. Давайте посмотрим, как выглядит сейчас корневая система. Просто так тянуть не получится, вытащить. Но если хорошо развитая корневая система, то растения должны вытягиваться вообще без проблем. Смотрите, как выглядит на данный момент корневая система. Она вполне развита, она занимает весь объем рассадной ячейки, и ей развиваться дальше некуда. Это первый и самый явный признак, что растение необходимо пересаживать в почву. Рассадных стаканов мы не готовили, поэтому действительно вот такое растение пойдет уже в почву. Друзья, корень охлажденный, закаленный, приспособленный, поэтому я не опасаюсь за эти растения. И к тому же выращивание уже поздневесеннее. Что такое поздневесеннее? Май месяц. Почва достаточно прогрелась, тем более выращивание будет производиться в тепличке с дежурным отоплением. То есть отопление, вот у нас, допустим, отопление производится регулярно по ночам. Но у нас и раннее весеннее выращивание, мы же здесь провели высадку вот этих томатов достаточно давно. А если сейчас проводить, вот первая половина мая, то почва уже достаточно теплая. И огурчики вполне смогут уже выдержать. Но все равно надо следить за тем, в зависимости от того, в каком регионе вы проживаете, друзья. Ниже 16 градусов для огурца, для корневой системы огурца, это очень-очень плохо. Поэтому смотрите сами по срокам. Тут однозначной даты высадки огурца в грунт для всех регионов сказать невозможно. Я думаю, что многие из вас такой способ выращивания рассады огурцов используют. Мои друзья многие используют именно такой способ, друзья. Но кто-то, может быть, о нем не знал. Поэтому я думаю, что видео будет кому-то полезным. А на этом я его закончу. Спасибо за внимание. Всего вам доброго. До свидания. До новых встреч.